Добрый день, дорогие друзья и гости моего канала. Сегодня хочу вам рассказать о леденцах от кашля от компании Хималая. Леденцы Кофлит имбирно-медовые. Быстро облегчают кашель, боль, снижают раздражение в горле. Леденцы Кофлит обладают противокашлевым, антисептическим и противовоспалительным действиями, а также являются антимикробным и локальным анальгетиком. После применения этих леденцов в аптеке спреи и леденцы я больше не приобретаю. Леденцы очень хорошего качества и выздоровление наступает быстро. Для ребенка я взяла леденцы со вкусом апельсина. Но пока мы их еще не попробовали, так как приобрели совсем недавно. Еще от горла есть леденцы Элади, но очень специфические, терпкие, в желтой упаковке. Я бы не рекомендовала такие леденцы при гастрите, язве желудка, так как будет сильно раздражать стенки желудка. Но леденцы Элади также очень эффективны при лечении горла. Состав леденцов: пипали, черный перец, имбирь, гвоздика, харитаки. Все компоненты натуральные, способ применения 3-4 леденца в день по указанию врача. Также хочу рассказать о сиропе от кашля Кофлит. Все ингредиенты также натуральные, растительные, без сахара. Под видео будет инструкция. Сироп имеет густую консистенцию коричневого цвета. По вкусу сладкий с травяным привкусом. Сироп предназначен для лечения острых воспалительных и хронических заболеваний дыхательных путей. Оказывает муколитическое и антигистаминное и отхаркивающее действие. Способствует разжижению бронхиального секрета и облегчению ее выведения. Сироп смягчает воспаление дыхательных путей, является антимикробным и облегчает затяжной кашель. Данный сироп мы тоже попробовали, действительно смягчает кашель. Перед применением флакон необходимо встряхнуть. Способ применения: 1-2 чайные ложки за 30 минут до еды, 3-4 раза в день. Хранить в прохладном месте без доступа солнечных лучей. Обязательно перед применением проконсультируйтесь с врачом. На этом у меня все. Если вам видео понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. А я вам желаю крепкого здоровья. До новых встреч!